Бойцы очень плохо слышат в своих шлемах. Внутри находятся толстые стеганые подшлемники. Очень сильно ограничен обзор, очень сильно ограничена слышимость. Именно поэтому в средневековье использовали флаги. Все собирались около флагов, флагами показывали направление. Итак, команды готовы? Готовы. Судьи готовы? Готовы. Зрители готовы? Аплодисменты! Кутюрки не спеша сходятся друг с другом. Каждый выбирает все противника. Очень важна тактика. Очень важно кто, кого и когда начинает бить. Первая жертва на земле. Вторая. А, да, да, да. Нервничает по поводу падения. Но ничего не поделаешь. Ничего здесь не поделаешь. Это спорт, это война. И вот стоп-бой, сто бой, со счетом 4-1 снова побеждает команда Волос!